of morning, and then he starts speaking and speaking full 6 days and nights for Parikshit Maharaj. Okay, Harsha. Narayan? Слушать харикатху о преданности, то есть нужно слушать харикатху телом, умом и речью, то есть служить ей. Телом, то есть отдавать поклоны тому месту, где происходит харикатха. Умом, то есть погружаться в харикатху, осознавать ее, понимать. А речь тогда, когда мы кому-то ее рассказываем. We need to listen from devotees and to serve Harikatha by our body, our mind, and our speech. And then she explained what that means. Okay, yes. And I go to Brahman and they say, anybody tell me? Еще кто-нибудь хочет добавить? Anybody? Hare Krishna. Okay, if somebody knows this slope, Brahma are telling in this slope, then easily you can, I'll answer in this slope there. Когда говорил, например, о теме, о том, каким образом развить это бхакти, то если мы будем использовать объяснение этого стиха, все станет ясно. Hare Krishna. Okay, Hare. Now, after then Brahma is telling, Lesreya Sriti Bhakti Mudrasya Tevibhu Klishanti Jekevala Bodhalabdhaye Tesam Aso Klesala Eva Sishyate Nannat Jathasthula Tusavaratina. Pitama Brahma, he is telling, if somebody wants attached to love, telling only bhakti is the very easy process in the bhakti. Only by bhakti you can attend to love. Итак, в этом стихе Брама говорит, что если кто-то хочет достичь Господа, то самый легкий процесс – это бхакти, самый доступный легкий процесс. So our devotee, telling सबसे ऊँची प्रेम सगाई, telling सबसे ऊँची प्रेम सगाई, meaning सबसे highest thing is the prayer, love. Only love he want to love affection, love not want anything else. Один поэт Вайшнав поет сабсе учо према сагай. Выше всего находится только према. Только лишь премой можно победить Господа, можно достичь Господа. So we give one example. Bole dur jadhan ko me batyago sag vidur ghar khai सबसे ऊँची प्रेम सगा. So when Krishna, last chance he want to give to Duryodhana, and Krishna he came to tell him, Pandavas, he became now one messenger Krishna. Now he came, tell him, oh Duryodhana, Pandavas don't want anything more. Only if you have 5 villages with them, then you become happy. Only if you have some 5 villages, you can take all kingdom. Then tell without Yuddha, I cannot get any needle, Then now he want to control to Krishna. Before he make very nice preparation. Special, cooker bringing, take so many nice preparation. He think, and paid nice things to Krishna, and Krishna on his side.
for Krishna never willing. Krishna tell him, I cannot accept for anything. Well, why not accept anything? Then telling somebody then eat the three situation. One situation, if somebody have love affection, then somebody accept. Well, you have not love affection. Second thing is the if somebody hungry, then can eat. Well, I am after Ram, after Kam. Third thing, which purpose he kept, this purpose will be fulfilled, then he can eat. Yeah? And if somebody devotee, then can eat. Well, I have no liberty. Well, who is the Pandavas devotee? They are my devotee. Who is not Pandavas favorable? He is not my favorable. But Krishna cannot accept anything. He go to house or Vidur's house. How he eat, you know, this skinny of cake. Then I can tell you. Итак, когда перед самым началом войны в Махабхарате Кришна выступал посланником мира от пандавов. Он пришел к Дурьодхане с предложением мира. Он всего попросил, чтобы отдай только лишь 5-9 деревень, и пандавы будут этим удовлетворены. Но Дурьодхан был в гневе и говорил, что без сражений я не дам даже земли, в которую можно воткнуть иголку. А потом он хотел еще и после этого подкупить Кришну. Он приготовил для него множество вкусных блюд, более 56 различных блюд. И думал, что я сейчас вот угощу Кришну, и тогда он будет на моей стороне. Кришна сказал, я не могу здесь есть. Или обычно человек ест, когда он либо любит этого человека, то есть может из любви принять пищу, либо он голоден, а я автакам автарам, то есть все мои желания, я совершенно не голоден. Далее, если человек может принять пищу, в том случае, если его желания удовлетворены, я пришел сюда с посланием мира, ты не принял его, и ты не являешься моим преданным. Поэтому Кришна отказался есть у Дурьодханы. Он пошел в дом к жене, он пошел в дом к министру Дурьодханы. Министра Дурьодханы звали Видура. Тогда Видуры не было, была его жена. И Кришна зашел к ним домой увидеться с ним. В это время жена Видуры увидела Кришну, она была так счастлива, что она думала, как же мне теперь принять его, чем бы мне его угостить. Все, что она нашла, это были бананы. Но из-за своей любви к Кришне она снимала с них кожуру и кормила Кришну кожурой, а бананы выбрасывала. Даже не замечала это от своих чувств. И Кришна с умилением это ел. Но потом появился Видура в дверях и увидел, что в его доме Кришна кормит банановой кожурой. Вот. И он сильно рассердился, сказал, ты глупая, что ты делаешь? И когда жена пришла в чувство, она, конечно, стала кормить его бананами. Но Кришна сказал, кожура-то была гораздо вкуснее, потому что я ем, мне не бананы, не кожура нужна, мне любовь моих преданных нужна. In the real mood is the diet mood. So necessary is the relics of everybody. You know, this katha is a very interesting katha. When somebody telling, and somebody surprised when listening, they tell like this one story. Necessary some mood there, you know. So second girl example, when Ram in the camp forest, you know, this sabari, you know, jhootha bear sabari ke khayo. When this sabari pastime, when Ramchandra came to the forest, sabari, when this Gurudev telling once, Supreme Personality God came to your house, you know, Supreme is this brother. So every day he, you know, keep the fruit. When Lord came, then fast he eat, then see the pray to Ramchandra. Ramchandra very nicely, you know, they accept. And last, Ramchandra gave very nice instruction. Did now Vidya Bhakti. So Lord also completely controlled this sabari and accept this remnant fruit. Второй пример в этой песне, в которой показывает, что именно любовь сильнее всего, и именно любовью можно управлять самим Господом. Это пример о том, как лесная женщина Шабари управляла Господом Рамом, как она покорила его сердце.
она очень преданно служила своему гуру. И гуру пообещал ей о том, что наступит такой день, когда сам Господь появится у тебя на пороге дома. И тебе нужно ждать его. Он не сказал, когда он появится. Он только сказал, что обязательно сам Господь придет к тебе со своим братом. И тогда Шабари, эта женщина, она всю свою жизнь ждала, она каждый день ждала, что сегодня придет Господь. Каждый день она украшала тропинки цветами. Каждый день она собирала самые вкусные плоды и ягоды. Для того, чтобы когда он пришел, чтобы все было готово, чтобы можно было его угостить. И когда она уже стала в возрасте, она, чтобы понять, что ягода сладкая, она откусывала ее, и только кислый выбрасывала, а сладкий собирала в корзину. И пришел, когда пришел Господь Рама, этот день настал, он прошелся по цветам, которые она ему предложила. И она предложила эту корзину надкушенных ягод, которые на него насобирала. Господь Рама, он с наслаждением ел остатки ее пищи, на что Лакшман был просто поражен, он никогда подобного не видел. Вот так только любовью можно лишь покорить Господа. И потом там ей Господь Рама дал замечательное наставление о 9 видах бхакти, нава-вида бхакти. And if you third example again, with prema basa arjuna ratha hanka bhul gaya thakurai. Let also once become chariot to Arjuna, you know. But I think that our India chariot, they are doing very lower caste, they are doing this thing. But now Supreme Lord Krishna got ahead, now he became chariot to Arjuna. And they are follow this order here. Then Arjuna gave order, I want Luke, with whom I come to fight, take my chariot, Krishna following. When they are hungry, their horses fed the food. When they are tired, he is doing masses. So complete Krishna controlled by love of a son, he became a chariot. Как Арджуна завоевал непобедимого Господа Кришна, так же своей любовью. Ради этой любви, ради той дружеской любви, которую дарил Арджуна Кришне, Кришна выполнял самую низкую работу слуги для Арджуны. Что, например, все знают о том, что в Индии самая низкая работа – это рикшавала, тот, который ездит на велорикше. Так вот, ради Арджуны Кришна был готов стать возничим его колесницы, чтобы понять о том, что это такое, это Кришна мало того, что кормил лошадей Арджуны, мало того, что Кришна купал лошадей сам лично Арджуны, он еще массировал им ноги, когда те уставали в сражении. И когда, как проходило это сражение? Когда в самом разгаре сражения, когда не слышно ни одного звука, там все лишь заполнено звуками, грохотами, раскатами, криками, оружие, звуки оружия, тогда каким образом Арджуна управлял Кришной, каким образом можно управлять своим колесничем? Не при помощи голоса, а при помощи пинка. То есть, если нужно повернуть налево, то ты просто в левую сторону пинаешь Кришну. Если нужно повернуть направо, ты в правую сторону пинаешь Кришну. Кришна ради любви Арджуны занял это положение. Он с счастьем выполнял это служение для Арджуны. Yeah. And Krishna, you know, he is the Yudhishthira Maharaj, Tulsiraj Swaya Jagya. This Jagya, this service gave to everybody different service. But two service now, who is very, very loyal service, these two service you can do, then Krishna telling, I am going to do it. But one service is the, you know, then after prasad, who is the, take this plate. And the second is the, who is the looking the shoes, and when some Brahman coming, who is the vast lotus feet, Krishna is telling, I can do this service, complete by loyal service.
что делал Кришна из-за любви Юдиштиры Махараджа. Юдиштира Махарадж проводил Раджасуя Ягью, ту Ягью, после которой человек объявляется императором всей земли. То есть для этого там проводится определенная церемония, которая включает в себя завоевание стран сначала, а потом ты проводишь огромное огненное приношение, которое собираются и все цари, и все их подданные, и все браманы. Это тысячи, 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 тысячи людей. И поэтому служения было очень много. Юдиштира Махарадж уже всем пандавам, там, и включая всем куру, раздавал различные виды служения. Там Дурьодан выбрал себе, например, служение раздавать богатство Юдиштиры, потому что он только об этом и мечтал. Но у него все равно ничего не получилось, а от этого только у Юдиштиры. Потому что у Дурьодана было благословение, все, что он дает, увеличивается в два раза. То есть, Юдиштира Махарадж всем раздал различные виды служения, а двух только невозможно было найти людей. Это кто будет сидеть на тапочках, на сандалиях, вот, то есть будет приходить это тысячу людей, нужно аккуратно, бережно хранить все сандалии в одном месте. И когда, а если приходят браманы, то нужно браманам омывать стопы, подносить воду, омывать это, потом одевать им сандалии. И второе служение, которое никто не брал, это вот когда все поели, там эти тарелки, множество этих тарелок, нужно все это убрать и помыть, все это сделать, приготовить. Эти два служения с радостью взял на себя Кришна. Именно Кришна на этой Раджасуе Яге и следил за тапочками, и мыл ноги гостям, и убирал их грязные тарелки. Yes. So they are selling. Somebody telling, yeah, कोई कहते हैं भगवान आते नहीं. Somebody telling, oh, you are calling to so much Lord, but Lord did not come and did not say to me. Then they are telling, Lord coming, but necessary, you can calling to like your love affection. There come example like this Draupadi. Yeah? How Draupadi calling, if you calling like this, Lord must coming. Because necessary calling from your heart. Далее в этой песне поется, почему же Господь, кажется, не приходит мне на помощь? Разве мы поем ее? Разве мы зовем Кришну на помощь той преданности, которая есть в сердце у Драупади? Telling how Draupadi calling? No, just some days ago it was full story about this. The Draupadi how it calling? Как же Драупади звала Кришну? Драупади, она сначала надеялась на своих мужей, но мужья не помогли. Затем она надеялась на старших, она надеялась на Дроначару, надеялась на Бишмадеву. Она надеялась на собственные силы. И только когда она полностью, на все 100%, какая любовь у Драупади еще до этого, до того, как случилась эта ситуация, однажды в Двараке так получилось, что Кришна ранил пальчик. У него стала сочиться кровь из пальчика. И тогда присутствовали все жены, все 16 108 жен. И нужно было срочно перебинтовать Кришне пальчик. А все жены стояли в роскошнейших, царских, божественно прекрасных нарядах. И только одна Драупади разорвала свою сари и перевязала Кришне палец. И Кришна был ей так благодарен за это маленькое служение, что когда была трудная минута, когда Драупади хотели публично опозорить, Кришна стал всем ее этим необъятным сари. Потому что он принял ее как подруга, она любила его как своего друга. So, कोई कहते हैं भगवान सोते नहीं, पहले मैया जसोदा जैसे तुम सुलाते नहीं, संवर्तन कृष्ण जीवन स्लीप, पहले कृष्ण स्लीपिंग, but necessary to how mother जसोदा and give slave to Krishna, then Krishna dream sleep. Ну почему Кришна кажется у нас не спит? А разве мы укладываем его с такой любовью, как делает мама Ишода, когда во Вриндаване? Когда Кришна приходит с пастбища,
как она погружена в размышления о нем, как она встречает Кришну, как она осматривает, когда Кришна приходит, она осматривает каждую его царапину и ругает его друзей, откуда все эти царапины появились на Кришне. Она кормит Кришну, купает Кришну, Кришна засыпает у нее на коленях. Somebody tell Krishna did not dance. Well, how this Brajgopi, you know, danced to Krishna necessary like this gopis move this heart. Почему же Кришна не танцует для нас? А разве любим мы его так, как любят его гопи, чтобы Кришна танцевал для гопи? Описывается Атурнаям Шиёнга Унитан Гаратес Прасада. Такой удачи, которая есть у гопи, нет ни у кого больше. Ни у Лакшми на Вайкунхе, ни у небесных дев, что говорить об обычных женщинах. Какая же эта удача была у гопи? Кришна не просто танцевал с ними, Кришна держался за них, он обнимал их шеи и глазами умолял, чтобы они не оставляли его в этом танце. So, Brahma, so here till Brahma, oh Prabhu, only one way, if somebody attend to you, only necessary your love affection, only love affection. Even telling there are 9 kind of leaves of bhakti, Sravanam, Kirtanam, 9. If telling somebody only one leaves of bhakti, if somebody follow, then Lord become pleased, you know, only. And also Krishna also telling Bhagavad Gita, Padram, Puspam, Phalam, Toyam. Krishna also telling this 4 thing, you know, this 4 thing, if somebody gives love and affection, without money, Krishna becomes controlled. So Brahma telling, why is somebody left this path of bhakti, go to jnana, karma, yoga, why? I am little understand, this bhakti line is so, so easy process. Only Lord, you are only love, affection, Lord. Brahma говорит, что только лишь при помощи бхакти можно полностью завладеть сердцем, можно полностью управлять Господом. Он объяснил, что для этого достаточно хотя бы один из этих видов бхакти совершать, для того, чтобы Кришна был покорен. Кришна говорит даже в Бхагавад-гите, Патрам Пушпам Фалам и Даям, что то лишь от предложения, если от подношения Кришне, листочка, цветочка, фрукта, воды, Кришна уже покупается, Кришна уже привлекается, этот непобедимый джит уже покоряется. И в этом стихе Господь Брама говорит, какие же есть на свете глупцы, которые, отказываясь от такого процесса самого высшего, самого легкого процесса достижения Господа, они оставляют этот процесс бхакти и начинают заниматься просто лишь гьяной, просто лишь сухим накоплением знания. So here, now telling bhakti is a very easy process. Now coming question, how you can do in bhakti? Now Brahma, you telling very nice slok, whose slok? Prabhupada mostly, when somebody asks him, somebody sends letter, mostly Prabhupada, you know, this slok gave to example. This slok sent to the, write this slok and send to this Prabhupada. So this slok, Brahma telling, how he can do bhakti? Very nice slok, Brahma telling. Итак, Брама говорит о том, что только лишь при помощи бхакти, только бхакти и бхакти. И далее, в следующем стихе, Господь Брама объясняет, как его совершать это бхакти. Это любимый стих Шрилы Прабхупады, Шрилы Бхактисиддханты Расвати Прабхупады, все наши ачарьи. Например, когда ученики Прабхупады писали, как же мы можем совершать бхакти? Он им обычно отвечал через этот стих из молитвы Господа Брама. So this logic of jnani, prayas, mudupatsa, namanta, irtne, tattvayamukampasa, samviksamana, bunjami, evatma, kritam, vipaka. This logic is explained. When some devotee is alive, you know, with the worship Lord, when comes some devotee life, coming some difficulty and some come happiness, how they can think?
know, he comes coming some difficult thing, maybe I get some offense, so this coming. He is coming very happiness, oh, this is the fruit of this bhakti, coming, this is bhakti coming. Devotee like this thing. There give example, how they are thinking, give example like this. Sometimes when children, you know, sometimes doing some bad thing, then what happens? This parent is chastised to him and beat to him. And when this child is doing very good thing, then they are so love, affection. Yeah? Like this, if some devotee's life coming some bad thing and good thing, they think, as life, our Prabhu, Mahārāja, and father and mother, you know, if coming some good, he think in the mercy of Lord. If some bad thing, thinking you are, you know, see, chastised to me, how father, mother, you have to shield them. Бхакти или баджа – это внутренний процесс сердца. Именно поэтому, когда Господь Брахма объясняет о том, как же делать это бхакти, Он говорит об отношении, о правильном отношении, то есть о деятельности сердца. Он говорит «татена кампамсу самикша манот». Также нужно правильно начать относиться к миру и к себе. Нужно все видеть в связи с Кришной. Ну вот точно так же, как родитель воспитывает своего ребенка. Когда ребенок делает что-то неправильно, для его блага, для его поправки, мама его может шлепнуть. Когда родитель что-то делает, когда ребенок делает что-то правильно, то мать может дать конфетку, может как-то похвалить. Так вот, баджан — это значит видеть все в связи с Кришной. Видеть о том, что все, что приходит тебе в жизни, это приходит от Кришны. Кришна для твоего блага все дает. Иногда это может быть в форме радости. Тогда, значит, Кришна хочет... Вон цветочек упал в качестве доказательства. Тогда Кришна в форме награды просто воодушевляет нас дальше на бхакти. А когда приходит какая-то беда, то иногда нужно к этому относиться, что это Кришна как мамочка просто шлепает нас по попке для того, чтобы мы шли дальше более правильным путем. Yes, so certainly, Tathana Pampasa Sumrit Samana Bhagyam Yadvatma Kritam Vipaka. If the devotee's life, yet coming any difficulty that he, it is not telling, oh, his heart, oh, this person don't like this, so I am suffering. If did not like this, I'm not suffering. You know, sometimes we are given to some heart to somebody. He didn't like this, so I am coming this. Brahma telling, no. He telling, Atma Kritam Vipakam, meaning, what I did, karma, I like, karma come this thing. This is the not fault to anybody, fault is my fault. И Брахма говорит, что ошибкой будет считать, что кто-то другой виноват в моих проблемах и в моих страданиях. То есть обычно обусловленная душа, она как думает, о, у меня неудача, или вот это у меня дело не получилось, или кто-то мне что-то плохое делает, и в это время она начинает искать этот виноват. Это ошибка так считать. То, что мы получаем, это идет естественная причинно-следственная связь того, что мы делали до этого. То есть это естественный результат того, что мы делали до этого. Но это наша собственная деятельность вызвала это. Yeah, I tell you one story. This is the story, the real story, you know. Mm-hmm. This story, you know, once our India, this thing of a newspaper. Mm-hmm. Once India, there are two persons, one in the Bengal and one is Rajasthan. Mm-hmm. They are both is a rich person. They are thinking you are both doing one business. You get money, I get money, there is more money. You can do some business. So what happening? This is the Rajasthan person, he gave to very lot of money to this Bengali. But this money, you know, very, very dangerous thing. He very weak person, this mind very disturbed. Now when he saw, oh, now he gave all money to me. But anybody don't know he gave so much money. I have a lot of money. Now he think, if I killed him anyhow, then anybody don't know, you know.
So I want to kill him, all money I steal. Then he went to go to Papada, who is the selling Papada. He telling, I gave some 1 lakh money to you, you can't do one thing, very poor person, you can tell. Well, you are both coming to eat in Papada. But what can you do? You gave me Papada, this is the good Papada. But when you gave him Papada, then you make some paijan, he gave to him. Okay, very poor person, if 1 lakh money for him, lot of money, she's the argument, yes, I can do this thing. Я расскажу вам одну историю, как это происходит в нашей жизни. Была история, как два бизнесмена, один из Раджастана, другой из Бенгали, это два штата в Индии, задумали делать совместное дело. Они решили объединить свои капиталы. Но этот бизнесмен Раджастан, он был достаточно прямодушный человек, он просто отдал свои деньги бенгальцу. А бенгалец, который заделал все это дело, не смог справиться со своим умом, он не мог переварить весь, всю эту сумму. Его все поджимало изнутри, а то как бы было хорошо, если бы он теперь был одним владельцем этого капитала. И тогда он решил просто избавиться от своего друга из Раджастана. Он подошел к одному торговцу, который продавал пакоры, такие жареные шарики с овощами внутри, он и сказал, ты хочешь 1 лакх, то есть 100 тысяч рупий? А человек был бедный, сказал, да, конечно, сделай все, что надо. Я когда приду к тебе с твоим другом, ты просто меня хорошими покорами накорми, а его ядовитыми, то есть добавь в них яду. Now he eats bakura, poison bakura, he now starting some reaction, now they are returned in his house, see Bengali's house, he come to Bengal, this person, Bengali house, return, he know, he bring his own house. Now after comes some reaction, he do some vomiting, this, that, he do so much suffering, last he the left body. Her left body, anyhow this body, he anyhow is anywhere hiding, hitting, throw anywhere. But anywhere, now what happening, after some days, he made very nice house making, very beautiful house making. Everybody village is thinking maybe he doing very nice business, maybe lot of got a lot of money business, it makes a house, after he took marriage. In the marriage, what happened, he had one son. When the son became so big, now he gave the marriage to his son. When he gave marriage to his son, which day he gave marriage, that day too he became so sick, his son. Such a sick, you know, now he anyhow not make any okay. Spend a lot of money, whole money, this business money, the court with this sickness, only he have one son, all money in the court there. Когда, наевшись покурами, они вернулись домой к бенгальцу, тогда бизнесмен Раджастана почувствовал себя плохо. Его стало рвать, ему стало плохо, он стал сгибаться, корчиться и умер. И тогда этот бенгалец позаботился о теле. Он его где-то закопал и спрятал. После этого, радостный о том, что у него очень большой капитал, он устроил себе большой дворец. Все уже посчитали, какой удачливый этот бенгалец. Такой удачливый, такой бизнесмен хороший. Построил себе дворец, выбрал себе жену, женился, у них появился сын. Все было просто замечательно. Сын рос, замечательный сын. Сын женился. Но с того дня, с какого он женился, он вдруг резко заболел, очень серьезно заболел, и нужны были очень дорогостоящие препараты для его лечения. И сына, сколько бы ни тратился в Бенгале своих средств, ничего сыну не помогало. Ему с каждым днем становилось все хуже, хуже и хуже. Это был его единственный сын. Он уже растрачивал практически на ноль весь этот капитал. Yeah, now last time came, now this son become died. Now what happened, all family are gathering. And in marriage to his lady, now this family also came. Everybody, now last time he died. Very long time he completely lay down, he cannot wake up. But just he left the body before he's sitting like this, sitting like this. Sitting like this,
then he telling, you know, this by telling that person, you know, who is son, telling, oh, everybody listen, you know, I am that person, telling this person, I am that person, I am bring money and gave to him, but what he did, he gave to poison to me and killed me. So I want to give revenge to him, so I have become his son. As much, how much money I gave to him, with interest, all money I finished, I go all money my disease, all finished. So I have left some little bit of money. Why? When I come die, or India, there is some coming, doing some good, no? For Sadha ceremony, doing something. So I only left some money, almost money is finished. You ask to him, he did this thing? Then he tell me, yes, I am doing this thing. He accept, I am doing this thing. I gave to poison. And about poison? Telling. Then they are telling, when they married, that time to him, we can see, well, why now this whole life this is staying widow, our India widow staying, why she suffering? Well, she is that person who is the poison, which is papada, you know, papada, he killed me, so that she is now in my wife, whole life is now suffering, whole life. Итак, сын заболел сразу после женитьбы. И этот бенгалец, любя своего дорогого сына, как саму свою жизнь, тратил все свои средства на его излечение. Страдала очень сильно жена. И казалось, что все ради он оставляет тело. Уже практически на смертном одре собралась вся семья, собрались все родственники, посторонние люди. Этот умирающий, к неожиданности всем, удобно сел на постели и стал рассказывать им историю. Он обратился к этому бенгальцу и сказал: «Друг, это я тот самый твой компаньон, которого ты убил. Я просто теперь стал твоим сыном для того, чтобы забрать у тебя все свои деньги и все те проценты, которые ты наработал на них. Это правильно? Это правда? И ты закопал это тело там и рассказал все в подробностях. И это было при всех посторонних. То есть это раскрылось. Тот, кто убил этот бенгальц, теперь это раскрылось. Вся семья стала охать, причитать о том, что от неожиданности такого разворота дел. А жена бросилась умолять своего мужа: «А меня зачем ты заставляешь страдать? Ведь я теперь буду вдовой до конца своих дней. Она молодая девушка, только что вышла замуж. И теперь она всю свою жизнь, она не будет выходить даже на улицу, будет ходить в белом платье, и к вдове очень плохо относится в Индии. От нее никогда ни деньги не берут, в основном, если какое-то пожертвование. На нее практически не смотрят, она как почти прокаженная. А тебе это за то, что ты мне тогда яд в покору положил. Это был тот самый торговец. Да, и я растрачил все ваши денежки, все мои денежки. Я оставил вам именно столько, чтобы вы провели шрада церемонию для меня». So Brahma, he telling, if something coming your life, bad thing, you think it is my karma, like this, if earth put any neem bee, then you have neem tree. If put banana tree, then banana tree. If put some apple seed, earth put, then which, you know, seed you put earth, that kind of tree coming. Like this, what if the karma, this by this karma, this life come, this all this fruit come. Невозможно получить из семечки яблочного дерева вишню или банана. То есть именно те семена, которые мы раньше садили и садим сейчас, именно они прорастут и дадут соответствующие результаты. Но не получить из нима яблоки или из яблок ним. Yes, so Brahma is telling, oh Prabhu, yes, oh Prabhu, this some devotee he think like this, what is the term? He think everything is like this, he think.
And he is telling very good thing, telling if somebody can this spiritual life, see the spiritual life here, what is it coming? This is the bhog, telling he accept like this, accept and doing one bhajan. But he never left bhajan. If comes some any situation, bad situation, no need to do bhajan of Lord, no. Necessary he continued doing bhajan. And they give example like this, father's property, you know, this son is the right father's property. But, yes. So when this son got, if he's staying life, if he died, how possible father's property got? Like this, our father is the Krishna, you are right, this father's property, what is the prem? When you got this prem, if staying the spiritual bhakti life, if between happening something or left everything, bhajan, left or no need to bhajan, no. Necessary can continue, do our bhajan sadhana. Итак, нужно развить правильное отношение ко всем радостям и всем бедам, которые приходят к нам. Нужно всегда считать, что это, во-первых, Господь дает нам из милости, из любви к нам. Просто мы не понимаем пока еще этого, насколько мне это полезно. А второе, нужно всегда считать о том, что это результат, если что-то плохое приходит, это результат моей прошлой кармы, моей собственной, никто при этом не виноват. Если бы я того тогда не сделала, но бы его не было. Не нужно искать виноватого. Это значит баджан. И это важный акцент, Господь Брама делает в этом шлоке на слово «дживанти». «Дживанти» обозначает для того, чтобы получить наследство после отца, для этого нужно жить. Для этого нужно оставаться с отцом и служить ему, продолжать жить, продолжать ему служить. Часто происходит, когда преданные, они начинают совершать баджан, а потом, когда приходят им их собственные последствия за прошлые деятельности, они думают, ну, Кришна мне не помогает, ну, это уже слишком для меня. Это просто их выбивает, они перестают занимать этот баджан. Это не решение ни их проблем, и это лишает возможности получить наследство. Только лишь в том случае, когда мы, невзирая на то, что бы ни случилось в этой жизни вообще, какие бы там серьезные критические ситуации ни были, нужно все равно продолжать свой баджан. И только благодаря тому, что ты будешь это продолжать, ты можешь получить это наследство. А наследство — это то самое бхакти. Только лишь в том случае, если сын не умрет раньше своего отца, только если сын будет всегда служить своему отцу, тогда он получает наследство. Только если мы не прекратим совершать бхакти, только тогда мы можем получить бхакти. Хорошо. Хорошо. Doing all kirtan and listening, okay? Maybe some devotees are working. Keep saying, not finishing. I'm not
Thank you.
Это как нить лила. В одном месте она только закончилась, в другом месте она еще. Here Brahma telling, oh Prabhu, I did some offense to your lotus feet, but necessary you can, must you can tolerate this. Итак, Брахма говорит, что Брахма made offense and he has to tolerate this thing. Yes, Lord, necessary you can tolerate this thing. Tell your Prabhu, you can tolerate this thing. I did which offense I did, stealing your cow herbage and cow. Necessary you can tolerate this thing. Брахма, как мы помним, эта история, эта молитва, которую произносит Господь Брахма, происходит после того, когда он стал раскаиваться. Он понял о том, что Кришна — это верховная личность Бога, он украл когда телят и друзей, он думал, он хотел проверить Кришну. Сейчас он раскаивается и говорит: «О, пожалуйста, пожалуйста, будьте снисходительны ко мне, к моему оскорблению», — говорит Брахма. Telling but telling but why I am tolerant? Then Brahma he gave example. So Brahma, I am your children. Yeah. Where he gave children, when some children, oh mother, that time this children, this womb inside, sometimes also what kick also, and sometimes hand doing like also. There is so much activity. But that time mother tolerate everything. Why? He is his own son, own children. Like this. Lord telling, I am your children, you have a children. If children do something, mother tolerate, you cannot tolerate this.
И тогда как бы Кришна бы спросил у него, почему я должен терпеть твои оскорбления, а Господь правит говорит дальше, но ведь я ваш ребенок. Точно же как мама, когда она терпит в животе ребенка, тут иногда может ведь и пнуть, иногда руками начинает размахивать, это же больно, но мама же все-таки терпит это. Вот точно так же Брахма говорит, но я ведь тоже ваш ребенок, я тоже могу делать ошибки, мама, вы же как моя мама, можете это терпеть? Мама, папа. Yes, now Lord telling, I am your father, I am not your father. Your father is the Narayana. I am not your father. You came from Narayana level. Brahma is the manifestation from. So how shall you I am father? Well, Prabhu, you are the original father, is the, you are, you know. Who is the Narayana telling? This is the, your parts and parts. But it's the original Narayana, you are. Why? Krishna, you are telling Bhagavad Gita. He himself tell, I am one part, my parts. He is the created whole world, you know, and maintaining whole world. You are himself tell to Bhagavad Gita. Who is this Narayana? Who is this Narayana? He is one part. So, you are original of father, so first you can tell us. То есть Даня Вишнаджи Гайдакр в своих комментариях описывает этот диалог. Так Вишнаджи Гайдакр пишет комментарии на все стихи, то он делает как-то в виде диалога для того, чтобы раскрыть настроение обоих. И когда Кришна слышит, что Брама называет его папой, ему это не нравится, он говорит, какой я тебе папа? Кто я? Я всего лишь пастушок, я всего маленький мальчик, а ты называешь меня папой, никакой я тебе не папа, почему я должен терпеть это? Тогда Господь Брама говорит, нет, папа, истинный папа, из вас и выходит все мироздание. Вы же сами говорите в Бхагавад-гите о том, что, Кришна же там утверждает, в том, что все материальные вселенные это просто маленькая искорка моего великолепия. Поэтому Господь Брахма говорит, вы мой истинный папа. Yes, then Brahma telling you, Prabhu, if somebody want by his own knowledge, you know, he understand to you, well, impossible, anybody cannot understand to you. Even this is the, if somebody, this dust hold while dust somebody will count it, this rain, drop somebody will become counted, but Prabhu, anybody cannot understand the you. You know, I am the four head. You know, I am four head. You are only 100. This is the Brahma who is the created this whole world. But I am cannot understand Prabhu. Prabhu, very difficult to understand you. Yes, when somebody understand you, if you kindly, somebody knowingly you, then only can somebody understand without. And anybody can understand you and your Maya. Далее Господь Брама говорит, если кто-то считает о том, что он знает Господа, пусть он так думает. Но лично я говорю это тебе, Господь Брама. Я своими четырьмя головами, то есть у нас одна голова, у нас один мозг, маленький, крошечный. Господь Брама это первое и самое высшее живое существо в этой вселенной. И у него четыре мозга, у него четыре головы. Брама говорит, я знаю, что невозможно своим интеллектом, каким бы он там ни был самым великим, познать вас. Можно даже сосчитать все песчинки в этом мире, можно сосчитать все капли дождя, но невозможно познать своим интеллектом Господа. Только лишь если вы сами захотите открыться себя, только тогда человек может познать вас. Только если сам Господь выберет, вот Он будет знать меня, только Он и может познать Господа. Yes, some another scripture, there's some story. Once Brahma have some proud. Oh, I am some proud. What is Brahma proud? He think this is the created this, you know, this material world. If somebody, some big factory, if like this, Russia, Archin. If somebody, some minister here, you know, who is the complete looking, the Archin, he is understand how is the difficult to looking, you know, Archin. So, if somebody, not only Archin, ignore whole Russia, not only America, not only Bharat,
this is the Japan, Chinese, you know, this is the, how big is the world war. This is the smallest, you know, smallest, all the planet. Then is the, then Bhur, Bhuva, Moha, Jana, Tapa, Satya. Then, down also seven planets are there. You know, you cannot imagine how Brahma, you know, creation, how it is maintaining. You cannot imagine. Brahma ki, I am doing such a, you know, this inverse, in created inverse and looking, but Lord anytime did not tell any, yeah, thank you. You are doing such a very good thing. I thank you. Did not tell any time, Lord, you know. Brahma have some one's proud. Однажды у Господа Брахмы появилась некоторая гордыня за то, что он делает огромное-огромное служение. Кажется, без благодарности на то Господа. Говорит, ну вот предположим, чтобы немного понять Брахму, почему он так подумал, представьте себе Ачинск, то есть Ачинск, насколько сложно управлять городом, насколько сложно управлять районом Ачинск. То есть для этого нужны очень интеллектуальные люди. Это одна, чтобы личность все это делала. Насколько сложно управлять даже не Ачинском, а всей Россией. Насколько сложно управлять, не только управлять, чтобы хоть что-то делать, а действительно, чтобы там была баланс и гармония, чтобы никто не умер. Насколько сложно управлять Россией и Америкой, насколько сложно управлять всем земным шаром, о том, чтобы здесь все-таки происходила жизнь и шло развитие. Насколько сложно управлять не только этим земным шаром, а всеми остальными планетными системами, которых очень и очень много, всеми высшими планетными системами, всеми низшими планетными системами, всеми мирами, которые находятся в этой Вселенной. Насколько это сложная задача и каких усилий это требует. И вот Господь Брахма думал, я так много делаю служения, и мне кажется, что меня недооценивают. Думает Господь Брахма. И Кришна решила помочь ему. Кришна всегда помогает, когда у нас гордыня появляется за свое служение. So, Brahma, I think if I stop this work, you know, maintaining, stop work 1 month, if I take some holiday, what chuti? Uh-huh. Holiday, when Lord himself looking this, you know, this everything, then he understands what kind of duty I have, you know, doing the duty. So once I'm proud, I can go to Lord Krishna telling, oh Krishna, one month I want the holiday. Maybe he telling, if you go to holiday, then who can looking this thing? Maybe he telling, must success telling. But when he comes, well, Krishna, I want 1 month, I take holiday. Well, Krishna, without thinking anything, well, okay, no problem, you can go. one month, you can give holiday. Krishna, he tell like this. Итак, вот Господь Брахма уже собрался идти к Кришне. Он задумал, я сейчас попрошу отпуск на месяц. И вот тогда Кришна поймет, что такое управлять этой Вселенной. Ему придется с этим справляться самому. Вот тогда он оценит меня, оценит. И он пошел к Кришне туда, в Двараку. Он подумал, вот сейчас я приду, скажу о том, что я возьму отпуск на месяц, и Кришна мне скажет, ну что ты, Брахма, ну зачем так долго, ну как ты можешь оставить такое положение, ну кто его возьмет, ну. А как только произнес Брахма фразу о том, что, о, Кришна, я хочу отпуск на месяц, Кришна совершенно без тени сомнений, без тени, не думая, не мешкая, сказал, хорошо, Брахма, конечно, отпуск, так отпуск бери. Now Brahma thing, Lord did not think anything, but when Brahma returned, he saw 1 8, you know, this Brahma is the smallest Brahma, only 4 head. Then he saw the 8 head Brahma, said one swan, you know, carrier, very fast he coming, go to, you know, house of Krishna. Then he was surprised, before thing, I am with the, you know, I am only one Brahma, where come from 8 head Brahma? Then he tried to stop him, where from you came, why are you going so fast? When ask, but I have no time talking with you. You can ask behind some Brahma. Then he saw there is the, you know, 16 head Brahma. When he, you know,
more weak, he tried to stop to him. Well, I have no time to talk with him. You can ask behind Brahma. Then he saw this 32 head Brahma. Then he saw, you know, 64 head Brahma. Then he saw 100 head. Then 200,000, you know, lakh head Brahma. And lakh head Shankara also. Anybody don't want to talk with him? Well, I have no time to talk. I am going so fast. When he came, last Brahma, when he came, then anyhow he stopped to him. Well, where have you come? What reason you are going so fast? Then he is telling so many things. Только Господь Брахма в недоумении стал выходить из-за покоя Кришны. Он вдруг увидел, только он стал выходить из дворца Кришны, он вдруг увидел, что летит на него огромный лебедь с Брахмой, с 8 головами. То есть у нашего Брахмы у него 4 головы. А этот стремительно летит, кстати, он никогда такого не видел. Он думал, что он единственный такой Брахма великий. А тут с 8 головами, еще более величественным. «Эй, ты кто? Ты куда?» – закричал Брахма. «Мне некогда, мне некогда. Там сзади другой Брахма летит, его спроси». И тот стал смотреть, действительно другой летит. А тот Брахма летит еще больше, и у него 16 голов. Брахма вообще испугался. «Эй, а вы куда все?» Он говорит, мы тут заняты, я занят, иди спроси следующего Брахма. Видит, следующий Брахма летит тоже на лебеде, а у того не 16, а 32 головы. Тут его тоже ничего нет, у заднего, все говорили, мне некогда, спроси у заднего, мне некогда, спроси у заднего. Там прилетел с 32 головами, следующий прилетел с 64 головами, потом прилетел Брахма с 108 головами, потом прилетел Брахма с 216 головами. И так прилетели Брахмы с тысячами головами, все друг с такой скоростью, что Брахма ничего не мог сделать, никак остановить. Потом в конце концов он просто своим телом закрыл перед последним Брахмой. «Вы куда все?» И тогда этот Брахма стал говорить ему. When the last Brahma stopped telling, what happened, where are you come, what did you, you going inside, then he telling, oh, once, you know, this wall, this material wall, you are smallest Brahma, and this wall, although this Chaudha Brahman, is smallest wall. Then another, you saw one Brahma, all Brahmanda, more than this Brahmanda, you know, twice more, thrice, like this. You cannot imagine how you are coming from very big Brahmanda Brahma. Well, why going? Well, once I have some proud, I am such a created this material world, but Lord never gave anything, thank you. So once I have some proud, once I think if 1 month I take holiday, then himself Krishna will look up, then he understand. Once I take the holiday, when I take holiday, completely become holiday. Again, not that, this, you know, position came. So now we are teaching to free, you know. So I heard one Brahma also came some like this proud. Now one seat now empty now. If very quickly can go, maybe I can get this post. Very long days I have complete holiday. I am not maintaining life, nothing. I am so headache I have. Then Brahma when he heard, you know, he sit down, catch the head and sit down with my, you know, post in the gut. Maybe he can get telling like this, Lord Krishna, he like this. Когда он остановил этого последнего Брахму, огромного Брахму, стал спрашивать, вы куда все? Этот Брахма стал говорить, я однажды по глупости подумал, что меня Господь недооценивает. Ты знаешь, ты очень маленький, Брахма. Вселенная, вот эта вселенная, она тоже очень маленькая. Но я согласен, говорил этот Брахма. Есть гораздо крупнее вселенной, есть 2, 3, 4 миллионы раз больше вселенной. Это маленькая, но я согласен на нее, говорил Брахма. Я просто один раз по глупости сглупил и попросил отпуск на месяц. Мое место заняли, и мой отпуск оказался вечным. Я теперь совершенно безработный, у меня нет смысла в жизни. И тот Брахма, который услышал об этом с 4 головами, присел от такое расстройство и схватился за свои 4 головы, думая о том, что он теперь просто потерял тоже работу. So here in the telling, Brahma Sutti, they are telling, Valijasya Prabha Prabhavato,
Jagadanda Koti Kosti to Asesa Basudhadi Vivitivirnam. Brahma into glory to Lord. When shall he look this, you know, this opulence? Brahma telling this Krishna, only one here, million billion Brahman in the CPS are. Million billion Brahman is created to this is the Lord Krishna. То есть Махараджи объясняет о том, что говорит Господь Брахма. Невозможно понять Господа своим интеллектом. И в каждой поре его волоска на теле выходят вселенные, самые разнообразные вселенные. Настолько велик Господь. Yeah, last Brahma telling O Prabhu, he can give to any birth, any. Last Brahma is telling, if you give any birth, I can agree. If you can birth in any animal, I can agree. If you give very lower caste, you give birth, I am agree, Prabhu. You can give any birth, but necessary, my bhakti always stay your lotus feet. Always I want your bhakti stay my heart. И в конце Господь Брахма стал говорить, я согласен на то, что в следующей жизни, например, мне придется родиться птицей или животным. Я согласен на все это в следующей жизни. Я только молю лишь об одном, лишь бы только всегда было бхакти к вашим лотосным стопам. So Vishwanath Chakravarti Thakur telling, why you want some birth? Brahma telling, I heard, some birds, so they have also bhakti like this Guru, this Kaag Bhushundi. Yes, they are Jatayu, they are also birds. I heard even their birds, but they are Lord's devotee. Well, why you want animal birth? Why you want? Well, I also heard some animal like this Gaj means elephant, and this crocodile cast to him. That and this elephant also calling to Lord. I heard even the elephant, also, I said they are hard also, bhakti. Well, why you want some very lower caste birth? Well, I heard even some lower caste also, I said they are very great devotee. Also Rams, also they, like this Savari, he is a very lower caste, you know, rich, this Jambavan. I heard there are so many lower caste person, but I heard they have also bhakti. I tell you, go any birth, I not heard, but I want only your bhakti always stay my heart, I can always serve to you. И Вишна Чакравати Такура начинает объяснять слова Господа Брахмы, почему тот молится вдруг о том, чтобы родиться животным, птицей или в совершенно низкой семье. Вишна Чакравати Такура объясняет о том, что Господь Брахма неважно, говорит, он неважно, в каком теле ты родишься. Даже если ты родишься птицей, но у тебя будет бхакти, ты будешь подобен Гаруде. У тебя будет всегда служение Господу. Даже если ты родишься животным, но у тебя будет бхакти, ты будешь подобен Хануману. Но главное — это всегда служение лотосным стопам. И даже если придется родиться в какой-то низкой семье, например, практически все преданные Господу Рамы, это все люди из низших семей. Это и лодочники, и лесные жители, и животные, и птицы. То есть неважно, в каком теле родиться, важно то, чтобы было бхакти Господу. Тогда ты будешь великим преданным все равно. И тогда у тебя всегда будет служение Господу. Это самое высокое положение. Last Brahmati Lingho Prabhu, Ahoti Bhagyam Prajogaramanyam. Aho meaning very surprised. Oh, how this Braja, Ramani Braja, is the mother's this gopi, and how they are fortunate this cow of this Braj, you know. Why, when Krishna, when Brahma stole this cow and this cow had birth, that have Krishna himself make this children, and cup, and himself will drink the milk of this. And when somebody drink milk, you know, maybe you saw when some child drink mother's breast milk, how happy that thing, how happy. Meaning Krishna himself, supreme, he now drinking the breast milk of my mothers, how become so happy. And when some cup, when drink the mother of this cow drink, maybe look how happy that time. Telling even big saints, when they are doing jagya, you know, swaha telling, you are not so much happy. But now, this breast, how they are fortunate, this mother and cow,
You are himself make the child and drink. They are so, so fortunate they are. And this what is the milk? Milk is the where heart become melted, then milk is the care. Meaning, this is the one leaves of this body, you know, this is milk. So how they are fortunate you are drink the milk. Итак, Господь Брахма потом, чтобы еще умилостивить Кришну, потому что видели, что Кришна не очень обращает внимание на его молитвы, он начинает прославлять его преданных. Он начинает прославлять тех, кто живет в сердце у Кришны. Он говорит, Нанда Глопа Раджакусам, как же удачливы эти Враджавасии, как же удачлив Нанда Баба, как же удачливы Ишодама, как же удачливы женщины, как же удачливы гопи, как удачливы все Враджавасии, ведь верховная личность Бога там предстал как эти мальчики. Верховная личность Бога стал пить молоко этих женщин. Говорит, Махарадж говорит, может быть, вы видели о том, как счастлива женщина, когда она кормит своего ребенка, какое она испытывает счастье. А тут ты кормишь не просто ребенка, ты сама верховная личность Бога, сам Бог пьет твое молоко. Что такое молоко? Молоко – это часть твоего тела, это твое собственное тело. Это когда мать любит своего ребенка, тогда ее сердце тает, тогда только у нее может идти молоко. Господь, и Господь пьет это молоко. И не просто пил молоко этих женщин, Господь пил молоко этих коров, Господь играл и всем своим существом пытался удовлетворить, исполнить все желания этих Враджавасий. Восхищается Господь Брахма. Then second slok, first telling aho, aho meaning very surprised. Where is the next slok telling aho, aho bhagyam, aho bhagyam, aho bhagyam. They telling aho, aho, meaning very, very surprised. Nanda gopa braja gosam janmitra paramanandam purna brahma sanatana. Telling who is the Krishna? When Krishna is the 89%, purna is the complete. He is the Ishwara Parama Krishna Sachidananda Vigraha, is the Anadir Adi Yatachansa Galapunsa Krishna Stu Bhagavan Swayam. Krishna is the Purna Brahma. You know, he is the Purna, he is the Brahma and he is the Sanatan. But what happening now? You know, Ahabhagyam, Ahabhagyam Nanda Gopa. Then Nanda Adis Al Brajavasi Gopa Brajavasam. Now, this Krishna, he makes somebody faint, you know. Sometimes it is a remnant. Mother Yashoda, you know, sometimes chastised to him, cast this ear. Kalkaniya, are you eat makhar? No, maya, maya, muri, name, nahi, maathana, kaya. Yeah. Sometimes he eat dirt. Are you dirt? Maya, every sakha, they are alluding to Allah. You are very, very soft heart. When sakha telling something very quickly, believe you, or mother, what happened? No, what happened? Well, sometimes they are stealing this house, bringing sometimes laddu, kachori, malpua, nice thing. They are trying to get to me. Mother, you know, I did not eating any stealing thing. You know, somebody stealing me. I did not, they by force want to get me. I did not eat. They want to, you know, complain to you and then you beat me. Yes. And once I defeated Al Sakha, when defeated Al Sakha, then they are one complain my name. So now the Purna Brahma Sanatana is the son, you know, like light. And sometimes completely control the love and affection of this Gopi Radharani. He is the Krishna. Так вначале Господь Брахма молитву говорит, Ахо Бхагьям, как они удачливы. В следующем стихе он говорит, Ахо Бхагьям, Нанда Гопа Враджакаса. Он два раза восклицается. Два раза это значит, он очень-очень поражен удачей удачи Враджавасии, поражен удачей мамы Ишоды. Мама Ишоды, которая накручивает Кришны ухи, тому Пурна Брахме Санатану, того, от которого все зависит, все мироздание, того, кого все боятся, этому Пурна Брахме Санатане уши накручивают и шлепают его. Этот Пурна Брахме Санатан очень сильно боится матери Ишоды. Ему даже приходится лгать для того, чтобы не получить следующее наказание. Когда
мама ругает Кришну за воровство масла, тогда Кришна говорит, наги мая, мы наги мака накая. Я не ел масло, начинает оправдываться Кришна. Ты просто очень доверчивый, очень простодушный, тобой пользуются все эти гопи. Они тебе просто клевещут на меня, а ты веришь. А когда Кришна ел землю, мама хотела его наказать, то Кришна придумывал еще более навороченную историю. Он говорил, мама, эти друзья, они просто хотят мне отомстить, я тебе все расскажу, что на самом-то деле произошло. Они сегодня из своих домов выкрали много сладостей без разрешения мамы. Хотели меня силой накормить всем этим. Я долго воевался, я не хотел есть ворованное, говорит Кришна. Зачем я буду есть такое? Это нехорошо, говорит Кришна. А поскольку они рассердились на меня, решили, что ну, если Кришна не хочет, нам надо ему наказать за это. И поэтому они специально пошли тебе говорить о том, что я ела землю. Они просто хотят тебе отомстить. Ты просто очень доверчивая мама. Как же удачливы эти враджавати, с которыми Кришна совершает такие божественные игры. Yes, last Brahma, Ivan Prabhu, if Krishna asks, I want to make my devotee in Braj Bhulu. No, no, I am not the Sarat person. There became any animal in Braj Bhulu. No, no, no. And on the outside of Braj, I became stone. You know this last thing. Tell what it is. И в конце Господь Брама в качестве благословения у Господа просит даже не тело животного или птицы, он просит стать камешком. Камешком, но где? На границе Вриндавана, этого чудесного леса Вриндавана, где исполняются все желания. Он молится стать камешком, тем камешком, о которого женщины, которые убирают тропинки Вриндавана, убирают в домах Враджавати, служанки, они чищат свои стопы об этот камешек. Об этом положении мечтает Господь Брама. Yes, now Brahma is telling very nice thing. Brahma telling one. I is our Gurudev. So now she is telling very good thing now she is telling. Затем Брама говорит одну удивительную, замечательную вещь. Yes. Почему он говорит, он же наш говорит, Гурудев, он наш изначальный учитель. Что он там говорит? He is telling, you know, Tavad Raga Dayastena. He is telling, you know, you have everybody some love, affection you have, you know. You have love, affection, you have everything, something, you know. Yes. Now he is telling, when our this all love, affection, when you are used this material war, now this love, affection used that, make the bind, this material war. But this same love, affection, when he used to learn, then what happened? This love, affection take you free of this material bound. So you have, you know, sometimes somebody will have to calm, no necessary, will have this love, lives more. But our Al Goswami is telling Nartam Dhatak will know. This calm, growth, love, who is the giver? Lord he gave. If Lord gave, why you have left? So Nartam Dhatak will tell everything he can use to Lord's seva. Then he gave example. Итак, что же удивительного, говорит Брамач, какое замечательное наставление, чему учит нас Брама. Он говорит, каждая душа, она все равно по своей природе будет любить. Ну, такова природа у души – любовь. Но если мы эту любовь обращаем на кого-то в этом мире, это превратит нас в рабов этого мира. Если мы ту же самую любовь обращаем на Господа, это освободит нас из этого мира. Душа не может прекратить любви. Некоторые утверждают, нужно оставить моха, то есть нужно оставить эту иллюзию, нужно быть сухим, нужно быть трезвым, нужно перестать любить. Нужно перестать сердиться, нужно просто отключать свои чувства. Нужно перестать чувствовать, нужно стать бесчувственным. Но наши Госвами объясняют, если Господь нам дарит эти все чувства, дарит понимание всех этих чувств, когда мы любим, когда мы не любим, когда мы на кого-то сердимся, когда мы гневаемся, когда мы
как когда у нас вожделение, когда у нас зависть, когда у нас те или иные чувства просыпаются, не нужно, это не значит, что нужно прекратить работу этих чувств. Это не значит, что нужно отказаться от этих чувств. Эти все чувства подарил нам Господь. Эти все чувства нужны для служения Господу. Нужно просто, не нужно, мы не сможем прекратить гневаться, мы не сможем прекратить любить. Нужно это направить на Господа. Нужно это все занять в служении Господу. Не направить на Господа, нужно все это занять в служении Господа, потому что гнев на Господа не нужно направлять, но его можно занять в служении Господу. I thought that all our feelings, emotions, we can use in service for Krishna. Because example, kaam karo, because example, no. Then Narottama Das Thakur is kaam, then give example to this gopi, you know. They have heart in the room, kaam, so think, oh, Krishna is our beloved. This kaam goes to Krishna. Now Krishna is this beloved, yeah. Krodh, Hanuman have krodh, is used to, they are, when, Ravan still is the Sita, the whole Lanka is the burn, you know. Krodh, kaam, krodh, lobh. Lobh, where is the lobh? Greed. Telling Harikatha, you have some greed, so somebody came from to wherever. Actually, somebody came from to Irkutsk, somebody came from to Novosibirsk, and somebody came from to some different. They have some greedy, so they are came here. You know, without greedy, how possible came to here? Like, you have some greedy, but used to Krishna Katha. Moha, to some illusion, is a moha, then where you can use? Well, you can describe Krishna's pastime, remember Krishna's pastime, yes. So, everything, what you have some qualification, Narottama Das Thakur, everything, Lord, he gave to him, everything is Krishna Seva. Then he is the, what happening? Happening, you can achieve the Lord. So, never left anything, everything used to Krishna Seva. Итак, who's giving example? Who's giving example? Narottama Das Thakur. Шрила Нароттама Дас Такур учит нас, как использовать наши чувства в служении Господу. Поскольку душа хочет иметь возлюбленного, кам, нужно это направить на Господа. Пусть Господь будет твоим возлюбленным. Он является самым лучшим возлюбленным, он будет самым лучшим возлюбленным. Кротха, гнев. Как можно использовать гнев в служении Господу? Шрила Гурудев говорил, какая-то бедняна запрыгнула на ланку и спалила всю эту ланку. Гнев можно использовать против врагов Господа. Гнев используется на радость Господу. Когда Господь об этом просит, то даже это можно задействовать в служении Господу. Жадность. Мы очень жадные. Но благодаря этой жадности мы приехали с дальних мест сюда, чтобы послушать Харикатхе. Нужно быть жадным, очень-очень жадным, большим скупердяем по отношению к духовным вещам. Далее, мохан. Мохан — это некоторая такая иллюзия, что ли, некоторая такая влюбленность, забвение. Когда вот это то, что это иллюзия в материальном мире, но ты когда рассказываешь о Кришне, ты можешь забываться, ты можешь входить в это чувство. Тоже можно использовать служение Господа. Шрила Нароттама Дас Такур говорит, что все наши чувства, не нужно отказываться от них, нужно их всех просто использовать в служении Господу. И вот это и породит бхакти. Хорошо. What about envious matcha? They are telling that they cannot be used anywhere. This is telling you, this is a bad thing. Okay. Вот зависть — это плохая, конечно, вещь. Вот от нее нужно отказываться. Ее задействовать в служении Господу не получится. Hare Krishna. Vrsi Giriraj Maharaj ki jai. Vrsi Giriraj Govardhan ki jai. Sai Guru Krishna ki jai. Hare Krishna. You are listening. And Giriraj Govardhan. Okay. Okay. Harsha. Harsha. Yes. I think this small girl. What's her name?
Маданика. А где Маданика, где Махарадж скучает по ней? Надо передать ей, что это Махарадж ее просит. Jai Jai Radha Ramana Hari Bol Jai Jai Radha Ramana Hari Bol Bolo Jai Jai Radha Ramana Hari Bol Jai Jai Radha Ramana Hari Bol Jai Jai Radha Ramana Hari Bol Jai Jai Radha Ramana So
this Giriraj Govardhan, you know, our sampradaya. This Giriraj Govardhan is the very, very important Giriraj Govardhan. Для нас, в нашей линии, для всех тех, кто поклоняется Раде и Кришне, очень важно поклонение Гирираджу Говардхану. Yes. So this Giriraj Govardhan, you know, they are Braj Gopis, they are telling, this is the Venugi, they are telling, Vale Hantaya Adriyabala Haridas Bharja Jat Ram Krishna Charana Sparsam Pramodam Manam Tanuti Sahago Ganyor Vayasai. This Radharani, Radharani herself is in glories to Giriraj Govardhan. Vale Hantaya Adriyabala Haridas Bharja. This Radharani telling, yet, then the three Haridas Bharja, three, one is the Yudhishthira Maharaj, second is the Uddhav, and third is the Giriraj Govardhan. Haridas, Haridas Bhar, and Haridas Bharja. Topmost Haridas Bharja is the Sri Giriraj Govardhan. So, this Bharja, this Radharani telling, you know, he is the topmost devotee. Radharani telling, without mercy of a devotee, anybody cannot attend to love, anybody cannot attend to Krishna Seva. Only mercy of devotees, somebody attend to Lord's Seva. So here telling Radharani, here telling, oh, Haridas in the Giriraj Govardhan, the topmost Haridas, you know, devotee, without mercy of devotee, he cannot attend to Krishna's service. В Венугите Шримати Радхарани поет, прославляет Гирираджа Говардхана. То есть вот этот стих произносит сама Шримати Радхарани. Она говорит, как без милости вот этого слуги, Харидаса Варья, на санскрит обозначает самого лучшего слуги Господа Хари, невозможно нам беспомощным обрести служение у Кришны. Есть три Харидаса. Есть Юдиштхира Махарадж Харидас, есть Удава, еще более высший Харидас, еще более высший слуга у Кришны. Но самым высшим Шримати Радхика определила Говардхан. Вот он самый лучший из слуг Кришны. И невозможно достичь Кришны, невозможно достичь служения Кришне без милости его преданных слуг. И поэтому даже Шримати Радхарани, чтобы обрести служение Кришне, она просит своих подруг, она просит помощи у Гирираджа Говардхана. Yes, Girirad, Brijat Ram Krishna Charana Sparsa Pramoda. He telling, oh, when Ram Krishna go to Giriraj Govardhan, when this touch this lotus feet Giriraj Govardhan, Giriraj Govardhan becomes so happy. Yes, and there comes a stream, but not a stream. He becomes so happy, heart becomes so happy, the eyes come in tears. But there is grass, but not grass. He is here in the standing by love affection. And when Krishna comes to Giriraj Govardhan, you know, all kind of paraphernalia, he loves Krishna's seva, like this Panchamrita, that is Abhishek. Everything comes from the Giriraj Govardhan. There is a Subarakyadi, there is the bee, bumble, and honey there is the bumblebee, this is bee, there also, and available there, cow drink grass, get milk, make the milk, there are some yogurt, ghee. By Panchamrita he do service to Lord Krishna, and there are nice kunja, nice singhasan, nice Krishna doing all kind of peripheral food, all, everything came from this Giriraj Govardhan. So in many ways, he do serve Lord Krishna Giriraj. Does this Ram Krishna Giriraj Govardhan от прикосновения лотосных стоп Кришны испытывает высший экстаз, высшую эйфорию любви, счастья, блаженства.
настолько сильно, что у него начинают течь слезы. Вот эти красивые водопады на Гирираджи Говардана, это слезы Гирираджи Говардана в экстазе. Он от этого прикосновения испытывает экстаз, и это выходит то, что его волоски на теле поднимаются. Вот этот зеленый ковер, который на Гирираджи Говардана, это не что иное, как его волоски на теле, которые вздыбились на коже. Гирираджи Говардан всем своим телом служит Кришне. Гирираджи Говардан дает все необходимые ингредиенты для панчамриты Кришны. Он дает кристально чистую, вкусную воду для омовения Кришны. Он дает мед, который копится в улях, самый вкусный мед на Гирираджи Говардане. Он дает тростниковый сахар, он дает молоко, то есть коровы едят траву, и от этого дают самое вкусное молоко. Все, что необходимо для служения Кришне, есть на Гирираджи Говардане. Там есть все удивительные минеральные пигменты, минералы, которые используют гопи для украшения Кришны. Там есть все цветы, которые нравятся Кришне. Там есть все места для встреч, которые нравятся Кришне. Есть самые удивительные места для сидения, где бы Кришна играл со своими друзьями. Говардан служит не только самому Кришне, он служит друзьям Кришне, он служит коровам Кришне, он служит гопи Кришне. Там есть и удивительные беседки для встреч, и удивительно красивые пещеры, которые не нужно совершенно освещать. Они сами светятся внутри от драгоценных камней, которыми они искусно уложены. Там прекрасные места для сидения, там прекрасные ложи, там прекрасные занавесы, либо из лиан, либо из другой растительности, из цветов. Говардан, как описывает Шримати Радхика, это самый лучший слуга Кришны, потому что никто, как он, не служит Кришне. So, this is Giriraj Govardhan telling, and who is this Giriraj Govardhan? Telling this Giriraj many, many scriptures. Garga Sahita, Bhavisa Puran, Srimad Bhagavat, different Puran. There is so much glory of Srimad Sri Giriraj Govardhan. So telling the Giriraj Govardhan, once this Golok Vrindavan, they are sitting Radha and Krishna, they are thinking necessary such a very beautiful thing, beautiful place where all kind of flower, all kind of fruit, all kind of kunja, all kind of cave, nice pond, nice stream, nice river, you know, necessary. Everything available, they are full fruit and flower. Jain Radharani herself is from heart. He manifested this Giriraj Govardhan. So telling, Prakirtahe Manasa Jata, Prakirt Muni, Srimati Radharani, Radharani from heart. Radharani herself manifests Giriraj Govardhan with the very topmost place of all world. В Гарга Самхите, во многих других писаниях упоминается и прославляется Гирираджи Говардан. Например, в Бхавишья Пуране описано, как однажды Рада и Кришна сидели вместе, и Радхарани захотела доставить Кришне высшее наслаждение. Она хотела подарить Кришне нечто такое, чтобы исполнило все его желания. Самое красивое место, самое сказочное место для встреч, для Кришны. И тогда из ее сердца появился Гирираджи Говардан. То есть в Бхавишья Пуране написано то, что из ее Говардан выходит из сердца Радхарани. Поэтому он самый чудесный. And also Bhavishya Purana telling this Giriraj manifested Krishna's eyes. И там же говорится, что Гирираджи Говардан появляется из взгляда Кришны. Кришна бросает взгляд, из него появляется Гирираджи Говардан. Well, telling what is the Гирираджи Говардан? Telling where Radha Krishna prem together make some condensed form, you know, then in the Гирираджи Говардан. But what is the Jamuna? Look, when Radha Krishna prem can melted and flowing, this is the Jamuna Nadi. Также говорится о том, что жидкая любовь, жидкая према Рады Кришны – это Ямуна, которая течет по Враджу. А затвердевшая их любовь, самая концентрированная – это Гирираджи Говардан, который стоит во Враджу.
So, Mr. Giriraj Govardhan, he has so many forms. One form is the Giriraj Govardhan, with Haridasa Bhartya. Another form is Giriraj Govardhan, himself is known. You know, how Brahma Vishnu meditates totally. And another form, third form is the Giriraj Govardhan, himself, Krishna, he takes the form of Giriraj Govardhan. То есть, у Гирираджа, у него множество сваруп. Вот первый, как уже писались, он является слугой Кришны. Другое описывается в писаниях о том, что однажды в медитации занимались аскезами, занимались Брахма, Вишну и Махеш. И тогда удовлетворенный их аскезами Господь спросил, ну что же они хотят достигнуть. И поскольку ни у того, ни у другого, ни у третьего нет возможности получить дальше Вриндаваны, что говорит о том, чтобы участвовать в этих играх, тогда Шива попросил положение горы. И так Шива, Брахма и Вишну попросили положение гор. И тогда Шиву назначили Нандагаманом, Брахму Варшаной, а Вишну Гирираджем Говарданом. Также описывается о том, что Гирирадж Говардан это сам Кришна. Yes, so he has many, many forms. And he is, Hi Krishna, this carrying is Girirāja Govardhan. So Vishwanatha Chakra Thakur, they are behind tender four regions. Так почему же Кришна поднимал тогда Гирирадж Говардан? Кришна Чакра Тхакур описывает четыре причины для этого. В прошлый раз говорили, Вишанка, повторите оттуда первую причину. Дайте я говорю. Нет, на прошлой Говардана Пуджи Махарадж рассказывал. Почему Кришна поднял Говардхан? Одну причину могу сказать. В ведической традиции очень сложно как бы юношам и девушкам встречаться как бы на, ну, скажем, на любовниках. В общем, и одной из причин, которую объясняли Ачарьи, это то, что когда Кришна поднял Кунгарахам, все в Раджавасе вынуждены были укрыться под ним, и то бишь юные гопи все как бы могли спокойно стоять рядом с Кришной, как бы смотреть на него без всяких, скажем так, ну, без стеснения, да, как бы это была одна из причин. She told that according to the Vedic culture, the girls and boys cannot meet together without any connection. And therefore Krishna wants to meet with gopis, and then he create all these pastimes, and then all gopis can see him without any hesitation. Blessed Giriraj Maharaj ki jai! Blessed Giriraj Govardhan ki jai! So Vishwanatha Chakra Thakur telling, in a so many regions he telling. First region telling, Krishna he want, only our worship devotee to Giriraj Govardhan, not anything else. Why? Giriraj is himself Krishna. If you want to ask anything, if you ask this Giriraj Govardhan, he can fulfill your own desire. No need to go worship to another demigod and demigod. Even he start to worship to Indra. Indra is the, he is the king of the all demigod. Even he start to him to Yama. Кришна Чакра Такур открывает много причин, почему Кришна поднял Гирираджа Говардхан. И первый, по которой он объясняет, зачем так сделал Кришна, он говорит, что Кришна хочет, чтобы мы за спасением, за помощью обращались только лишь к Гирираджу Говардхану, никому более. Даже к полубогам, даже к самому Индре не нужно обращаться за помощью, несмотря на то, что это предписано в Ведах. Кришна хочет, чтобы мы обращались за помощью только лишь к Гирираджу Говардхану, когда у нас трудная ситуация. Yes. So, Gurudev telling, if you want anything, you can ask Giriraj Govardhan. Telling, if somebody do Giriraj Govardhan Parikrama, Krishna himself follow to behind. What do you want? Why are you doing very great austerity? You know, he, Giriraj Govardhan. So, Krishna, everything, what you want to Parikrama, Krishna following, and everything your desire fulfilled. Поэтому описывается, что когда человек совершает парикраму вокруг Гирираджа Говардхана, Гирирадж начинается думать, а зачем он ходит вокруг меня? Ну, что он хочет? И тогда он смотрит на действия этого человека, он следует за этим человеком, думая о том, что же он хочет от меня. Yes, Gurudev telling, if some girls, they have not married, can go to Giriraj Govardhan.
tree to tree bind this marriage. If your house take stand, how many stone keep the under floor, then I will make your floor house. Yes. So what can warm Giriraj Govardhan? He can give everything, he can tell to you. Люди в Индии приезжают, множество людей Гирираджу Говардхану. И каждый из них приезжает со своим желанием. Кто-то хочет выдать свою дочь благополучно. И тогда он Гирираджу намекает как? Он подходит к какому-нибудь кусту и начинает сплетать веточки. Когда веточки сплетает, Гирирадж думает, о, ну хорошо, я дам тебе удачный брак твоей жене. Также люди, которых нужен хороший кров, например, какой-то хороший дом, то они приезжают к Гирираджу Говардхану и камешками, шилами начинают выстраивать дворцы, чтобы показать о том, какой бы дворец им хотелось бы иметь. И поскольку людей приезжает очень много, Гирирадж исполняет все их желания. У всех этих людей есть полная вера в том, что это то, что Гирирадж исполнит все их желания. So Sarva Abhishta Pradata, meaning all kinds, this material desire and spiritual desire he fulfilled, even Brahma, even Sankar, yes, Buddha, when he understand glories of this Braj Gopis, he also take the shelter of Giriraj. And when Narada, he heard this Ashtakale Lila, he also take the shelter of Giriraj Govardhan Bhajan. Raghunath Das Goswami, Vishwanath Chakur Thakur, everybody, when he can Nikat Nivasa, then he Govardhan Bhajan. All our great personality, everybody they take shelter of Giriraj Govardhan. Итак, какие бы ни были желания у нас, материальные или духовные, не нужно обращаться никому в этом мире, чтобы за помощью. Нужно обращаться только лишь к Гирираджу Говардхану. Об этом установил сам Кришна. И Гирирадж Говардхан называет Сарва Абхишта Прадата. Он способен исполнять все эти любые желания, будь они то материальные или будь они то духовные, будь они даже той сказочной мечтой, кажется совершенно невозможной мечтой, как Нарада Муни, великая святая личность, молился о том, чтобы стать гопи, обрести духовный облик гопи. Что он делает? Он идет к Гирираджу Говардхану, начинает молить его о милости, совершает баджану его склона. Другие ачарьи, Удава, он мечтает стать травинкой, он мечтает видеть эти божественные игры. Куда он идет? Он идет на Гирирадж Говардхан, там он становится этой травинкой. Он мечтает о пылинке со стоп Радарани. Удава, Рагхунатха Дас Госвами совершает свой баджи на Радхакунде, на Гирирадж Говардхане. Кришна говорит, даже если у вас кажется совершенно недостижимая мечта, кажется совершенно невозможная мечта, идите к Гирираджу Говардхану, он исполнит все. Гирираджа Махарадж ки. So this Гирираджа Говардхан, this is the first reason. Second reason is telling, oh, Indra have some proud, he think, oh, there my presenters, I am the king of heaven. If I did not give water, then everyone die. They are got grass, in the third grass, how they are the meat, then see that thing. So you have some proud Krishna man, think, oh, you are master of heaven planet. Everyone, Vrajavasi, they are your presentance. Your subject, your Vrajavasi. So you want to prove this proud, yet telling himself, I am carrying Nandava suit by head. Mother Yasoda carries my ear, you know, I have stand up and worldly. So now you are thinking that Radharani, my own expansion, Sakai, my own expansion, you know, I am taking their remnant. Now think, you are master of everybody, I want to sign to you. Вторая причина, объясняет Вишвана Чаракварти Такур, заключается в том, что Кришна хотел избавить Индру тоже от появившейся гордыни. Индра вдруг подумал о том, что он владыка всего мира, о том, что он рулит всем и даже Вриндаваном, самим домом Кришны. Кришна думает, я ношу сандалии Нанды Бабы, я сам ношу его сандалии на своей голове. А Кришна думает, это его подданный. Индра думает, что это его подданный. Мама Ишодана может накручивать мне уши, она захочет меня посадить, захочет поставить, а полностью в ее власти.
а этот Индра думает, что он управляет моей мамой. Кришна думает, Индра там в этом мне, что может управлять моими гопи, которые являются моими проявлениями тела. Чтобы избавить от этой гордости, поэтому Кришна устанавливает поклонение Гирираджа Гавардхану. So third reason telling Krishna one doing festival with all Brajavasi, 7 days one doing festival. During the Halgan festival, if Indra gave rain, everybody coming together and you can take together 7 days, you can take festival, also meet all Brajagopis also. Ну и четвертая причина, это в том, что Кришна хотел устроить большой-большой праздник. Кришна, он любит праздники, он любит грандиозные праздники. Такой праздник, чтобы там были все, участвовали все. Чтобы никто уже не нашел никакую причину остаться дома. Чтобы было так весело, чтобы... Тогда он задумал остановить пуджу Индри, полубогу, царю полубогов, и установить поклонение Гирираджу Гавардхану. Тогда он хотел, чтобы все 7 дней, 7 ночей здесь собрались все мои близкие, и не было никаких формальностей. Ради спасения можно делать все. And you can tell last reason, how Krishna wanted Rasalila, he have fulfilled all this desire. И последняя причина, по которой Кришна поднял Гирираджа Гавардхану, Вишванатха Чакраварти Такур описывает, заключается в том, что Господь приходит в этот мир, чтобы показать нам красоту и чистую божественную любовь того мира, духовного мира. Он приходит сюда, чтобы показать свои чистые любовные взаимоотношения со своими близкими, чистые любовные взаимоотношения со Шримати Радхарани, с Гопи, с мамой, с отцом. Выше среди всех игр Господа является его танец расы. Все самые потаенные, самые сокровенные желания души, они раскрываются в том, чтобы любить, чтобы танцевать, чтобы петь. То есть танец расы Господа – это самое высшее проявление счастья, самая сладостная божественная игра. Чтобы подарить ее в этом мире, для этого Господь и приходит. Но для того, чтобы ее подарить, нужно раскрыть всю эту науку любви. И это происходит на разных уровнях. Кришна первым делом делает, чтобы ее подарить, чтобы ее показать. Нужно ведь также показать, как происходит, как привлечь себе гопи. Там гопи, какие гопи? Там великие святые, которые в прошлых жизнях, много-много прошлых жизней совершали свою садхану. Они мечтали об этих чистых взаимоотношениях с Господом. Чтобы удовлетворить их, чтобы забрать себе их сердца навсегда, Кришна разыгрывает множество своих предварительных игр. Как можно забрать сердце у девушки? Но только если ты должен показать себя великим героем, там, как в индийских фильмах. Вдруг напали разбойники, девушка в опасности, появляется герой, он всех... Мучит. Все разлетаются, громкие удары по щекам, кувыркаются, разлетаются, и в итоге девушка, она отдает сердце этому великому герою. Ну, в этом заключается любой план, любого героя. И поэтому Кришна для того, чтобы забрать гопи у всех этих душ, у всех этих юных дев одновременно, ведь танцевать-то нужно одновременно со всеми, а их очень много, их миллионы и миллионы, кости этих гопи. На каждое индивидуальное время не хватит. И тогда Кришна разыгрывает грандиозные лилы во Вриндаване. Кино для всех. Сначала он показывает о том, как он умеет танцевать. То есть он как бы демонстрирует. Кто-то может там, конечно, на канале танцевать. Кто-то, конечно, может с огнями танцевать. Кто-то может скучить с множествами тарелочек танцевать. А кто когда-нибудь танцевал на змее? На большом, гигантском, самом страшном змее. С тысячами головами, еще как танцевать. Когда Кришна стал демонстрировать свой танец, он был настолько красив,
Все полубоги хотели подыгрывать на музыкальных инструментах, но никто не мог поймать ритм. Все эти великие гандхарвы, которые славятся своим искусством пения, танца, ритма, они никто не мог схватить этот ритм, Кришна. Все только были восхищены, как красиво Кришна танцует. Махарадж часто поет дам-ди-ди-ди-ди-дам, что-то такое, сурья-дасу, рэп такой, духовный. Тандавагати вандана паранашата ванамали. Тандавагати вандана паранашата ванамали. Пам-пам-пам, пана-пана-гана, пам-пам-пам. Пана-пара-бинди, бинди-натакарата-нага-бату-али. Тандавагати вандана паранашата ванамали. Сана-сана-сана-сана-кадика-гана-гана-гана. Гандарвагат Савадета Тали Тандавагати Мундана Паранашата Ванамали Бам-бам-бам Мали Тандавагати Мундана Паранашата Ванамали Тандавагати Мундана Паранашата Ванамали. Вот именно благодаря этому танцу гопи хотели танцевать. Они, у всех гопи вдруг родилось желание танцевать с Кришной. Блеснуть тоже своим искусством перед Кришной, чтобы Кришна не думал, какой он там великий танцор. Что обычно думают девушки при этом? Танцы Кришна Ганья Лали Кинья. How their Brajavasi try to worship to, you know, Indra, how they are making so many paraderlia, how Krishna will asking what they are doing, you know, that is there is Govardhan Puja, that we give argument, and then we tell, nine times to me. Тогда мне Махарадж сказал сейчас очень быстро все рассказать, просто закончится мысль о том, что сначала Кришна показывал о том, как он умеет красиво танцевать, потом я взял пикер, он надо показывать, какая у него большая сила. Я буду говорить Настю, только быстро. То есть герой нужно обязательно показать, какая у него героическая сила, чтобы это было последней каплей для всех гопи. И тогда Кришна, он показывает. Это Гирирадж Говардан настолько описывается огромная гора, что ее тень падала до Матхуры. А за вершины Гирираджа Говардана не было видно за облаками. То есть именно Кришна указывал, вот смотрите, Гирирадж Говардан останавливает тучи, и поэтому текут все водопады. Это была очень-очень огромная гора. Это царь, Гирирадж Говардан — это царь всех гор. Он поистине был царем всех гор, лучшим сыном Гималаев. И тогда Кришна демонстрирует он, как подумаешь, гора, маленький холмик. Подходит к этой горе, и когда начался этот дождь, когда все в панике ищут спасения, выступает этот наш герой, который берет всего лишь одним левым мизинцем, подходит к горе, и Гопалчар подписан, никто даже не понял, как он это сделал, как будто бы мячик, или как будто бы зонтик поднял, чтобы все видели, и стал ко всех себе за идите, все сюда идите, посмотрите, здесь будет очень хорошее, замечательное место. И все гопи не могли оторвать от Кришны взгляда. Какой Кришна сильный. Вот, это была последняя капля. А потом Махарадж попросил, это была последняя причина, почему Кришна поднял Гирирадж Говардан. Для того, чтобы потом все гопи, они могли танцевать не в танце раз, а считать только лишь Кришну своего единственного возлюбленного, никого больше, конечно же. Вот, а как начиналась эта Говардана Пуджа? Коротко. Каждый год Кришна смотрел, как мама Ишода, она готовит для Индры. В этом году он решил прекратить это поклонение. Он сначала спрашивал у мамы, мама не говорила ничего, пошел к папе, папа тоже ему не объяснял ничего. Но Кришне не так легко отделаться. Кришна просто забрался на колени к своему отцу и стал дергать его за, как обычно дети, они взрослые берут и за подбородок начинают тянуть. И это настолько нравится родителям, что они просто делают все, что хотят дети. И поэтому Кришна все-таки выудила это из папы о том, что будет пуджа для Индры, царя небес. Потом Кришна, он стал объяснять
объяснять, надо говорить о том, что совершенно не нужно никакую пуджу делать. Кришна вдруг превратился из маленького мальчика, который вроде раньше просто лепетал, говорил разные глупости. А теперь вдруг заговорил, обосновывая такой логикой, таким знанием писаний, что Нанда Махараджа просто не мог не прекратить эту пуджу Индре, несмотря на то, что все эти поколения в прошлом, все эти семейные традиции, которые, казалось бы, как ее можно прекратить. Это семейная традиция. Но Кришна давал очень убедительные факты о том, что в океане там действительно никто Индре не поклоняется, а дожди там все-таки идут. О том, что Нанда Баба, в принципе, Индру-то никогда и не видел. Он никогда не видел того, кому он все это подносит. А Кришна тут пообещал. Я обещаю, что если вы поклоните Гираджа Гавардана, вы все увидите моего Гирираджа. А он объяснил о том, что именно не Индра, а Гирирадж дает воду, ну и так далее. Времени просто у нас нету. Потом они все пошли к Гирираджу Гавардану, все в Раджавасе, со всеми своими сложились на стену свои погодки, выложили эти горы самого вкусного перед Гирираджу Гавардану. Кришна стал проводить красивые пуджи, в своем стиле, грандиозные пуджи перед Гирираджу Гавардану с этими тысячами лампадок. Потом появился Гирирадж Гавардан. Огромный, такой же огромный, как сам Гирирадж, то есть такого же размера, его практически не было видно за облаками. Смущало только одно вещь, он был копией Кришны. Даже в тех же самых одеждах. Сейчас мы переглядывали сначала на этого Гирираджа, потом на Кришну, но ничего не произносили, Кришна лучше знает. И у них уже выбора больше не было, тут же они все равно Индре остановились. А тут еще такой огромный Гирирадж, что Гирирадж быстро все съел, просто времени это объяснять, попил, почистил, и потом просил еще больше, в Раджавасе говорят, нет, мы очень бедные, Кришна дал, предложил ему 200 к Туласи, и Гавардан сказал, хорошо, я исполню все ваши благословения, Татасту. Все в Раджавасе пришли, и все, сколько бы там ни было в Раджавасе, они все приходили к Гирираджу Гавардану, кланялись и просили об одном. Лишь бы только Кришна всегда был счастлив, лишь бы только больше демоны его не беспокоили. А никто из них не просил что-то лично для себя, только лишь для Кришны. И, конечно, Гирирадж сказал так, что Кришна не случится. Вот. И после этого Гирирадж исчез. Вот. Ну, а Мадумангал, он очень любит благо. Он подошел к Кришне и сказал, ты знаешь, Кришна, а Индра нравился все-таки мне больше. После Индры всегда было что покушать. Вот, а Кришна говорит, ну что ты так плохо думаешь про моего Гирираджа Гавардана? И вдруг откуда ни возьмись, все появилось в двойном количестве. То есть, если там была одна гора, стало две горы, если было одно озеро, Сабджи, стало два озера, Сабджи, тогда Мадамангала было мало. Он говорил, Кришна, ты ведь все равно нас провел. Если бы мы знали об этом, мы бы больше бы сюда приехали. Вот. И потом было вообще поклонение, там они решили не поклоняться Гирираджу Гавардану, потом он Кришну установил. Потом нужно поклоняться Брахману, показал, как поклоняться Брахману. Потом говорит, нужно поклоняться коровам, показал, как поклоняться коровам. Мы до сих пор делаем это поклонение каждую картику. Но помните, что на городе показывал, как поклоняться коровам? Это тоже Кришна тогда установил. Там раздавали все эти подарки, и потом была первая Гавардана парикрама вокруг Гирираджа Гавардана. Ну, это шотли, окей. Today we are finished our Harikatha here. Сегодня здесь закончилась наша Харикатха, единая Харикатха. Necessary you are so much time spent here and lot of so necessary you can something take from to here also. Махарадж говорит, нужно приехать сюда, конечно, не зазря. Мы потратили свои силы, время, деньги, и нужно уехать сюда не с пустыми карманами, что-то забрать отсюда. So yeah, everybody try. Wake up early morning, okay? Wake up early morning to work and must everybody put tilak. Don't delay about tilak. You think no need to tilak, well, no.
He will tilak the 12 place of tilak. Tilak is the very holy, you know, this is the dust. Tari suddha vakata charana renu bhajana anuru. If many times we don't put tilak and this mantra lalat kesavaya namudare atnarayana do gangesh jamuna charu. If many times we did this thing, you are half whole day, half bhajan, you are perfect. И Махарадж говорит, забрать отсюда нужно баджан, правило баджана. То есть нужно, чтобы после того, как мы приехали сейчас домой, мы рано утром просыпались, мы делали у себя, мы обязательно ставили тилаки, делали у себя мангала арати, пели киртаны, обходили вокруг туласи, потому что тилак это не простая вещь, это глина, белая глина со священной земли из Двараки, это пыль со стоп гопи, куда принес ее Нарада Муни. Вот, Шудабака Тачаранарена, но мы обязательно, мы всегда же молимся о пыли со стоп гопи. Так вот она у нас есть, надо ее ставить. And the scripture telling when Tilak, Ganga, Saraswati, Yamuna, Saraswati, Durga, Savitri, everybody situated your body. All holy river, all holy demigod, demigod is situated your body. Писание описывает, что когда на человеке стоит эта тилака, то это тело является чистым, настолько чистым, что там присутствуют все святые воды, и там присутствуют все богини, богиня знания, богиня процветания, все-все-все присутствует. Our Indian culture, when somebody goes with Ashwiswar, they put tilak, then can go. That meaning, if you put tilak when any open to earth, must become successful. В Индии перед каждым важным делом обязательно ставить тилак на счастье, чтобы это дело было успешно. Без этого невозможно быть успешным ни в материальной, ни в духовной жизни. Хорошо. Every day put tilak, and every day do mangalarti, and every day do tulasi parikama, every day give some jai dhvani, every day. All our Guru Parampara, why? We are doing bhakti, this all bhakti comes from Guru Parampara. Without mercy of Guru Parampara cannot do bhakti. So every day must be baptized, Jai Sri Sri Guru Gauranga Dharvika Agridhaya Jadar Manukhi Hari Jai. And all Guru Parampara must be baptized. То есть каждый день, помимо мангала арати, тилак и парикрама, нужно обязательно произносить еще Гуру Гуранга Дарвика Бихари Джиги Джай, то есть прославлять Божества, когда мы просыпаемся, когда мы спать ложимся, вспоминать всю Гуру Варгу с именами. Имена не отличны от нашей Гуру Варги. Именно они дают нам милость и силу. And you are try sit down doing some this kirtan, you know, this sansara davana, read some kirtan, also try to this jai radhe jai krishna hari hari nama krishna vrindavan vasijata vaishnavarga, every day must do some kirtan. Если нет времени, то поются просто самые важные киртаны, которые мы здесь это пели по утрам. А то о гуру парампаре, о почитании вайшнава, о шаранагати. То есть 3-4 киртана самых важных нужно все равно пропеть каждый день. And you possibly try listening some harikatha, some Swami Maharaj, any our Gurudev, some harikatha. If not, there are some Chaitanya Bhagavat, Manna Sikhya, Supadeshamritam, there are some must you every day doing some reading some scripture. И нужно обязательно читать утром в течение дня с аудиозаписи или с книг харикатху наших ачарий. Упадешамрита Манах Шикша и другие книги. Also try before take prasad, you know. You try must chant some round, then you can take prasad. А также до первой пищи, до завтрака, считается определенный свой минимум кругов. Yeah, and you can fix some fix round, every day you have to chant. You not like this, you are one day complete don't chant. That meaning, whole day this mala not mala himself will learn. Then all day stay hungry. То есть, чтобы не забывали считать постоянное количество кругов. Если мы какой-то день прекращаем, не читаем это святое имя, то Кришна остается голодным в течение этого дня. Yeah. As much we chanting, as much we got happiness, all kind of suffering move, as much we chanting this holy name. Наша жизнь станет счастливой только в той степени, насколько мы считаем святое имя. Хорошо. Hare Krishna. So now you are finishing our Harikatha here. So now this Vishakha Didi.
Madhuri Gandhi, they arrange this program, they arrange, you know, then Harikatha is going there. So, you are so much great from today. You know, you are there arranging, so you are gathering here, coming to listen to Harikatha. Сейчас наша харикатха закончилась, и я хочу особую благодарность, что ли, особое спасибо сказать Вишанти Леди и Мадури Леди за то, что они организовали такое чудесное место для такую возможность для харикатхи для людей. So Sukhdev Goswami telling Surta Anupatita Dhyata Adrintava Anumadita. He telling if somebody is in Harikatha, yeah, and Surta Anupatita, if somebody reading. If anybody adhritava anumadita, if somebody harikatha going, only they have to other meaning accept, oh, very good thing, Bhagavad Gatha going, Harikatha going, very good thing. If only tell this thing, then Sukhdev Goswami telling, even it's a very, very simple activity. He did, see, even he doing the, doing some offense of lotus, this is demigod also, he doing very bad, you know, this simple activity. Then completely free of all sinful activities, he can go to Goloka Vrindavan. If only accept this thing. Что говорит об организации Харикатхи, даже при мысли о том, что где-то есть Харикатха, и я бы ее послушал бы. Как замечательно, что они слушают Харикатху. Даже когда человек просто это произносит, он освобождается от самых сильных грехов, от последствий самых сильных грехов. Что говорить о том, чтобы организовывать это место ко всем? Yes, yeah, you see, I said, here, everybody, you know, somebody by tongue, somebody by mind, somebody by body, you know, here, everybody there is healthy here. Здесь все служили Харикатхе. Кто-то служил своим телом, кто-то служил своим умом, кто-то служил своей речью. Все служили Харикатхе. Yeah, so everybody life becomes successful. Это значит, что жизнь, она уже наша успешна. Yeah, somebody they are making very every day they are party, make every day they are cooking nice, they are making prasad every day. Somebody to decorate, somebody doing puja, somebody doing. Are there many ways they are everybody? Everybody help the many ways. Кто-то постоянно был занят на кухне и готовил эти волшебные сладости на каждый день. Кто-то был занят пуджей, кто-то убирал, кто-то так или иначе помогал. They are doing some nice drama, this girl is doing very nice drama. А какой спектакль здесь был? Yeah, nice drama, and it's Hindu. Hindu. That means we bring so many devotees. Hindu Lekha Didi. She also brings so many nice flowers. Yeah. Yeah. Offered to Krishna's lotus feet. So I think she took a lot of seva. А индулетка Диди очень много принесла цветов для Кришны за эту харикатху предложила. Очень много настоящих живых цветов. Yeah, Krishna Devi, I am so much happy today, because they are all living it in the mind sign, you know. If sign, they are forget to dinner order to father's order, then go to, then what if they are suffering. Krishna telling all living it in the mind sign, they are forget to be always suffering. If somebody catch this jeep and break to learn, Krishna tell you, I have become so happy today. Why they are my children? They are everybody my children. Krishna очень сильно страдает, понимая о том, что так что в этом мире так много потерянных сыновей, которые не хотят поворачиваться к Кришне. И поэтому Кришна, когда видит, что кто-то приводит к нему его потерянного сына, Кришна это так нравится, становится таким счастливым из-за этого человека. Yeah, so everybody, many where they are, everybody that help. So I am very indebted to them. Why? If they are, did not come to here, I tell to Harikatha who? Not telling it about who are, you know. That everybody came there, gave the chance to me, telling Harikatha, so I am so much grateful and indebted to them. Особенно я очень благодарен за эту возможность говорить Харикатху. Если бы не было вас, то мне бы пришлось говорить стенам. Yeah. So if I tell you any good thing, this is the mercy of Gurudev. If some bad thing, this is the mind fault. Махарадж говорит, если что увидели у меня хорошего, это все пришло от Гурудева. А если увидели что-то во мне плохое, это мое собственное. Извините за это.
So everybody gave grace to me. I 7 days I am telling katha. So next day they give to something me. What they give, everybody gave mercy to me. I can whole life I can glory to this Hari katha, telling to Hari katha. This way I can do serve to everybody. And Maharaj говорит, когда ты слушаешь харикатху, нужно обязательно чем-то отплатить за знание. Я у всех у вас прошу одну вещь. Пусть каждый из вас даст искренне, пожелает мне, даст мне свое благословение, чтобы я всю свою жизнь провел так в харикатхе, чтобы у меня всегда была возможность служить преданным. Хорошо? This Prabhu also, every day making nice prasad for us. Но нас Прабху для нас очень вкусный просад, он каждый день готовил. So Krishnadas also doing kirtan anyhow because of some problem, but he also kirtan, he gave place to everybody. Krishnadas Prabhu тоже старался совершать кирту в начале, чтобы порадовать всех преданных. Ну так получилось потом. Мой Гуру Махарадж говорит, всем благословляем. Ананта. What is his name? Ananta Krishna. And I will give them Harikatha language translate with all Russia devotee coming. She is doing all Harikatha translate well. Russia English Harikatha going. She doing the lot of seva, this Brajmandal Parikrama and the Gauravandal Parikrama. Она очень долго живет во Вриндаване и переводит очень много Харикатхи на русский язык с английского и на Брajmandal Parikrama и на Гаурапурними. Yes, so he know all the Siddhanta, why very long days Gurudev Harikatha, all Vaishnavas Harikatha she doing, translate, so know all Siddhanta she know, all pastime she don't know. Она знает всю Сиддханту, очень много Сиддханты, все основные вот эти игры, потому что перевела и услышала очень много Харикатхи, Гурудева и Вайшнавов. So when my English is not so good, she know all Harikatha, so when I gave some heat, then she easily he tell to all Katha. Why many times I gave class in Vrindavan, she hearing. So she know all Harikatha when I gave some heat, so easily she can tell all Harikatha. И поэтому зачастую я просто даю ей основную наводку, и она рассказывает эту Харикатху самостоятельно, потому что во Вриндаване она ее всю слышала и много раз. Yes, somebody don't think of Nagari Katha, Nagari tell me no. She's the many times doing listening my Katha, so I don't want to time sometimes best, you know, I tell in English then, so sometimes I tell, then she can tell it with everything. Многие немного критикуют за то, что вот это Нагари Катха, Нагари Катха, но на самом деле это не так, потому что я просто не хочу тратить много времени и даю как бы основные наводки, а она уже рассказывает то, что слышала много раз. I also want all devotees, bhai and all girl, matai, they also learn nice Harikatha. I want everybody to learn nice Harikatha, I want. Я хочу также, чтобы все присутствующие здесь также очень хорошо знали всю эту Харикатху, что могли рассказывать. And they are preaching the whole Russia. И чтобы по всей России проповедовали. And once this whole Russia became Russia, meaning Russ full of Russ. I want all Russia one to full of Russ. И однажды я хочу, чтобы Россия стала Россией, то есть полной расы, полной. Yeah. Also, so I try to teach to also something, Krishna Tattva, Guru Tattva, Nama Tattva. I try to, you know, there everybody learn some also Harikatha. I try to everybody learn some Harikatha. They are not afraid. They think, oh, maybe when second time coming, maybe Sundar Maharaj again asking all Tattva. Then you have not kept this festival. They are not think like this. Я попробовал всех научить вот этой Харикатхе по Гуру Татве, Нама Татве, Кришна Татве и так далее. Но некоторые боялись, может быть, не бойтесь, и приезжать в следующий раз на подобный фестиваль, а то вы можете побояться, что вот, Махарадж будет спрашивать, а я ничего не знаю, не бойтесь.
So I thought, anyway, I will come next time. I also telling some new topic, try to telling like this. I once I try, maybe once you listening this Brihad Bhagavata Amritam, like why I not telling all Harikatha, all Brihad Bhagavata Amritam. I tell some, next time coming, again I try, where I finish, there I start this Brihad Bhagavata Amritam. I try also telling some new news, try to teach to everybody some new some tapi. Maybe all Chaitanya Charitamrita, they are nice, they are some tapi. I try to teach to them, I try. Замахуха пошла. Я еще раз приглашаю приеду, мы не просто закончим Брихад Бхагаватамритам, который сейчас не закончили. Может быть, мы пройдем здесь читание Чаритамритам. Я буду стараться давать постоянно все новые и новые темы. Приезжайте. Хорошо? Хорошо. You don't ask it. Oh, let me come second time, maybe you don't come. Не бойтесь, что в следующий раз вы уже не приедете. So when you come in, when I saw your entrance exam, then I tell Harikatha, without coming, then telling Harikatha to come. Потому что, чтобы рассказывать Харикатху, мне нужно видеть ваш энтузиазм. А иначе, если никого не будет, если у вас не будет энтузиазма, ну, кому рассказывать тогда? So, Gurudev always telling, when you are coming, when coming, everybody parikrama. Gurudev always telling, one person, try bring to 10 person, this program. Vrajamandala Parikrama, Gaudamandala Parikrama, Gurudev told everybody, I want one person to bring 10 person with you. И Гурудев всегда говорил всем, кто посещал Парикраму, старайтесь приводить с собой 10 человек. Yeah, you are I can still hope, next time you are everybody bringing 10 person, this Visakhadev, you know, when you see, again you see, arrange this program, everybody bring 10 person, minimum one. Поэтому я тоже прошу, когда в следующий раз Вишакхадеви организует такую программу, приведите по 10 человек каждый. Хорошо? Окей, Харивол. Then like Гириар Говардхан, bring this Гириар Говардхан. Встаньте вот как грядочек, поправьте ковер. Сейчас мы все занесем, каждому дадим подношение. Арати будет в конце. Что все аккуратненько приберите, чтобы мы. Дорогие, не забудьте про электронные адреса. Я снова вызову, я перекажу. И в общем, раз об этом тоже можно Арсо? Арсо? Нагари? Нагари? Maybe last year I went to him, I think. I will meet before you. Я просто случайно узнал. He is regular visiting ISKCON in Krasnoyarsk, but now he moved to Ashinsk. Already half a year he stayed here in from 300 kilometers from south.
Thank you.
Давай, давай, давай.
Под столик аккуратно ставьте, сейчас это все прикроется. Как ты еще? Вино, да. Манджари. Махараджа включает ключ от города Я хотел сказать немножко слова благодарности. Он берет это, предлагает Гурудеву, и это потом уже предлагает Кришне, поэтому, то есть он как связующее звено, да. Махараджи, it is impossible to express all gratitude towards you. It is impossible. Because everything was successful only because of your presence here. Only because of your presence, every all service was successful. And you will, they're offering to you, and you will offer to Gurudev, and they will offer more for Guru Parampara. Gurudev, yes, so everything will be successful. Он говорит, потому что Gurudev здесь, поэтому все успешно здесь. Махапрабху здесь, Gurudev здесь. Guru Parampara, Prabhupada. Простите, если какие-то, естественно, было это все, но это, он со своим большим сердцем, на самом деле, у нас в России говорят, что у него сердце очень большое, очень Шихасудхар Махараджа говорят, и он, как говорится, даже яд видит, он как бы, он, у него есть способность переваривать все это, то есть он это все, то есть видит только позитив в человеке, и это очень вдохновляет на самом деле. Like the people say that first he wants our forgiveness if it was some mistake, and also he said that everyone in Russia knows he has very big heart, and because of you have so much big heart, people believe, people know that you can digest everything. You always become happy and make other people happy. You can neutralize even poison, as people say. Еще раз большое спасибо. Thank you so much, Махарадж. Да, Махарадж, я разговаривала сейчас с Индупати Прабу. Зимой, в январе, ждем вас. Индупати Прабу, welcome to Krasnoyarsk. Он очень рад и делает организацию. And he said he will arrange there everything. Okay, I can get some prasad you can give. And you can eat two devotees, yeah, get some prasad, they can get some prasad.
And Krasnyar also Я тоже могу скажу два слова буквально. Нет, побольше говорить. Мы уже поняли, что ретрит на самом деле это правильный харикатхи. Вот, и мы на прошлом ретрите все преданные высказали за то, что прикрепы проходили как можно чаще, ну, как бы объявились два раза в год. Вот, поэтому следующий правильный харикатхи, возможно, состоится где-то в западной части России. Вот и один как-то у нас, как бы мы еще пока не приедем, но так или иначе, где бы он ни состоялся, пожалуйста, приезжайте, потому что если не будет придано, для кого будет этот праздник? Вопрос не решен, и будет решаться. Лето, то есть раз в год тут 100% будет. Раз в год будет 100%. Махараджа огромное благодарю за то, что заботится о нас, действительно любит нас, как бы, и мы чувствуем эту заботу любой проблемы, которая идет через Махараджа. Всем огромное спасибо. Кришна даст правду низкий поклон. Я очень благодарна вам всем. Конечно, Махараджу особо благодарна, что вы осуществили мое самое большое желание. Когда я ездил на фестивале то в Одессу, то в Москву, то еще куда-то, я думаю, Господи, как у вас там хорошо, и никто там не приезжает. И последний раз на Танае, мы были на Танае, все было замечательно, я думаю, а у нас такое хорошее место, где всем будет комфортно, здесь свободно, такой чистый воздух. Как раз место создано для харикатхи. Ну это же нереально, чтобы здесь у нас появился Махарадж, чтобы здесь была харикатха. И я молилась об этом. Да. И когда это все здесь происходит, я до сих пор просто не верю. Спасибо вам всем, что да, что осуществили мои мечты. И мы вас всех ждем. Здесь нас теперь тут много, не я одна, благодаря Махараджу. Мы вас всех ждем с нетерпением и будем служить и делать все для того, чтобы это все состоялось. Спасибо. She couldn't believe that it's possible that here in this Aachen, so far away from everything, that somebody will come, like especially you will come here in this Siberia and give this mercy for devotees. Now a Sangha in Aachen is very worthy and she welcome everyone here. Мы на самом деле обусловлены душа, когда все люди беспомощные. То есть мы все, все, что у нас получается, это получается по их милости. Thank you.
Еще раз погучнее, пожалуйста. Хари Бол, Хари Кришна. Итай Гаур Брахмананде. Okay, хорошо. Хорошо. Кива Джаня.